по тем вопросам, которые вы сказали. Сейчас говорят, модно и всегда так было, не говорить то, что думаешь, но я буду говорить то, что думаю, потому что этот вопрос касается всех нас и касается наших детей, всех наших близких. Вопрос тот, который зависит от нашего, чем экономически благосостоятельны будут наши страны, это никто от этого страдать не будет. Чем мирно будут не то что уживаться, а иметь хорошие отношения между народами, и не будет национальный фактор основой противоречий или причиной противоречий, от этого выиграют все. Если мы будем ездить друг к другу, если мы будем иметь нормальные отношения, ну, я не думаю, что если есть силы, которые от этого страдают, лучше бы эти силы не были. Что я хочу сказать? Конечно же, пока в некоторых республиках у власти партии войны, которые благодаря вот той идеологии, вот всего того, что пропаганды, благодаря вот тех трагедий или преступных событий, вот мирное население, Ходжалах, в чем они были виноваты? Сотни людей погибли. Зачем? Зачем их убивать? Какая разница, какой национальности они? Если на этом крови приходит человек к власти, он никогда не уйдет от этой власти. Вопрос даже не потому, что и не захочет, чтобы решался этот вопрос. Потому что вопрос даже не в том, чтобы он потеряет богатство. Нет. У каждого человека есть совесть и самосознание, самосохранение. Он понимает, что когда вот эти причины будут выяснены, когда надо будет наказывать тех людей, которые виноваты в этом деле, в списках будет и его имя. И поэтому они все будут делать для того, чтобы этого не было. Но я думаю, что мир меняется, и даже эти люди должны во имя своих детей, внуков, пускай отвечают, если ты перед человеком не отвечаешь, перед Богом ответишь. От этого ответа никуда не уйдешь. И лучше отойти от этой политики. Это во-первых. Во-вторых, я считаю, что согласен с тем, что обязательно надо в экономике у нас делать, поднимать его. И она не должна служить определенной элите или определенным кругам. Надо отказываться от монополии, где это необходимо отказываться в экономике. Я понимаю, что в экономике есть места, лучше бы не отказались от монополии. Это многие вещи, от нефтяной промышленности не надо было отказываться, от многих, от энергетики и так далее. И не отказываться тот же самый, да, пример Запад, да, о котором мы говорим. И от этого никто не страдает, и у них рыночная экономика действовала и действует очень хорошо. И давайте вспомним даже те же 30-е годы, когда смешанная экономика создавался в той же Америке, и был примером тот период, который мы сильно критикуем, но это было образцом 30-е годы, что-то взяли они, и много чего взяли. Я считаю, что руководство, сейчас от нас что зависит, мы стараемся, делаем и будем делать. Но это должен делать каждый политик. Вот как сегодня Владимир Владимирович Путин ходит, встречается со студентами, встречается во время выборов с демократами, приглашает. Вот если будет вот это все сохранено и в будущем, и если будут нормальные проекты, программы делаться, и страна поднимется. Я уверен, что если будет в России с экономикой, я имею в виду, что реальным производством и другим, не просто как символически, да, там, Сколково мы сделали, занимаемся нанотехнологией, а вот нормальный прорыв в экономике, и уровень жизни будет соответствовать на самом деле, вот как было сказано, войдем в пятерку, если мы войдем, и в других странах, республиках, я думаю, что многие вопросы решатся, а по поводу того, что могут ли или не могут, я могу сказать, что сегодня около 40 тысяч армян живут в Азербайджане. Сегодня неоднократно президент Азербайджана Ильхам Алиев говорил, что те армяне, которые живут на Горном Карабахе, это граждане Азербайджана. То есть национальной неприязни, несмотря даже на все эти события, их нет. Я уверен, что в Армении также много, немало таких думающих людей, но они должны об этом тоже сказать.
И когда они скажут, что азербайджанцы, которые вынуждены уехали, беженцами остались в Азербайджане, они граждане Армении, и они могут вернуться на те территории, откуда были изгнаны. И вот с этого момента начнутся решаться вот все эти вопросы. Ну, все зависит от людей. Спасибо вам большое. Подведу краткий итог. Я все-таки думаю, что и в истории нужна общественная дипломатия, не только в политике. Конечно, идеальный вариант это когда за одним столом собираются российские, азербайджанские, армянские историки, узбекские, таджикские, без него и пристрастия говорят как профессионалы о тех вещах, которые они должны говорить. Из истории надо изгонять, конечно, идеологию, точнее говоря, предельную идеологизированность, которая неизбежно ведет к подтасовке фактов и к тому, что черное становится белым и наоборот. И я думаю, что здесь и Вестник Кавказа будет предпринимать максимум усилий для того, чтобы такую в истории общественную дипломатию в политологии вводить уже как дело сегодняшнего дня, а не планы и прогнозы на завтра и послезавтра. Это первый момент. Второй момент. Безусловно, я согласен, что мы имеем дело с распадом СССР как следствие, в том числе и влияния внешних сил. Но не это главное. Все-таки ошибки, я в этом глубоко убежден, и советского, и российского на первом этапе руководства, я имею в виду Ельцина и Горбачева, сыграли роковую роль в судьбе не только СССР, но и тех государств, которые образовались на месте, значит, распада Советского Союза. Я думаю, что это пример безвольной и бессильной по большому политике. Сила использовалась, но это была сила, которая как продукт бессилия. И вот это ощущение того, что исчез фактор России, русского человека, как центрирующего элемента системы, привел к тому, что эта система развалилась. Распад этой модели, кадровый коллапс, который, в общем-то, стал реальностью после, наверное, все-таки не 85-го, а 86-го, 87-го года, когда были сменены ключевые фигуры в республиках, я думаю, что это была точка невозврата. Потому что всегда Москва исторически опиралась на сильные фигуры в провинциях, в регионах, назовите это как угодно, в республиках. Сейчас и Россия делает примерно. Россия сейчас делает примерно то же. Уход сильных республик, такие из там, Шеварднадзе, Демирчан, Кунаев, Гейдар Алиев, привел к тому, что исчезли те точки опоры, а те, кто пришел им на смену, это были послушные, но абсолютно не креативные, абсолютно не способные решать сложнейшие задачи, которые стояли перед страной люди. И вот здесь, на самом деле, своими же руками произошел развал системы. Можно, естественно, американцы работают. На что вы хотите? Холодная война. Естественно. Вы сами ответили, Алексей Да. Анатольевич, на свой вопрос. Ваш анализ показывает то, что пришел к власти слабый человек, а всех тех, о которых вы сказали, убрал этот же человек. Кроме него никто не мог убрать. И второе, когда мы говорим, что националистические движения Прибалтика, всегда было Нет, это отдельно. отдельно. А вот если брать другие республики, ни один из них, ни в 85-м, ни в 86-м, ни в 87-м не ставил вопрос об отделении создания другого государства. Это правда. Да, И вот войск в 90-м году в Баку, итогом которого, когда солдаты, которые защищали страну, и освободили мир, советский солдат, вдруг он стал не тем, а карателем, тогда вот возник вопрос, что мы хотим отделиться. Значит, причина того, что войска вводили в Тбилиси, Баку, Прибалтику, по сути, что тогда не были, мы думаем, понимаем, а тогда не было думающих людей, было думающих людей. И мы жили в это время и удивлялись, почему это делается. Они неужели головой своей не думают? Итогом этого не будет сохранение Союза. Это как раз будет ставка вопроса о независимости. Значит, это делалось специально. Нет, ответ, То есть наши желания и их желания были разные. Ответ на вопрос очевиден. Хотя у нас по марксистской концепции, естественно, массы творят историю, но история без личности невозможна. Да. И вот этот вот все кадровые решения, все без исключения, которые принимались начиная с 1986 года, они вели объективно к тому, что центральная власть слабела, а в регионах усиливались те,
силы, которые, пользуясь слабостью новых первых секретарей ЦК Компартии, Армении, Азербайджана. Ну, последний Это- вопрос, Владимир. да. Я хочу сказать, что если мы на самом деле будем заниматься этим вопросом серьезно, я уже вижу, что мы уже начинаем говорить, очень много вещей откроется. Вот даже вот то, что вот сейчас вы начали говорить по поводу смены кадров, да, сразу же, это тоже новая мысль. А как? Как вдруг, не только ведь сняли одного, нет, во всех республиках, во всех обезглавили. Почему, как могло в голову прийти назначить вместо Кунаева человека, который вообще никакого отношения не имел к республике, первым секретарем в Казахстане, не казаха Вы поставили? знаете, когда я, тогда же не было ни магнитофона, я жил в Ясне, в аспирантуре, и динамиках это сказали, вот у меня мысль, человек, который родился в Баку, вырос в Москве, учился все, отделение, у меня мысль был сразу такой, если это случится, значит нету казахского народа. Это я понял. А что, тот, который это сделал, не понял? Здесь было сказано про человека, который сидел, Георгов, да, и весь вопрос сейчас, вот я сидел, читал, Георгов во время Народного фронта был арестован, потом его отпустили, в Москву приезжал и так далее. На суде он говорит, вот по поводу этой идеологии, которую вот крайние националисты, как национальные, он говорит, было 10-15 человек. Неоднократно в Москву я давал информацию. Руководитель комитета госбезопасности Азербайджана. Он говорил, неоднократно в Москву мы давали информацию. Это было всегда. И 60-е годы были, и 50-е, и 40-е, и 30-е. Но всегда занималась соответствующая структура, которая должна защищать устои государства. И останавливала это. Не реагировали. Ни на что. И Армения давала. И Дмитрий ни на что не реагировали. А почему? Значит, это было выгодно, давали возможность, чтобы эта идеология пришла к массам. Ну что, коллеги, огромное вам спасибо. Я думаю, что наработок сегодняшних хватит на 10 ближайших наших встреч, потому что действительно коснулись очень серьезных вопросов. И огромное спасибо, Леонид, огромное спасибо, Исмаил, огромное спасибо, Женя, за очень компетентный и на самом деле полезный, без всяких, так сказать, реверансов в вашу сторону разговор. Мне Спасибо. самому было интересно. Да, спасибо и до скорой встречи.